Ребята, вы смотрите, что происходит. Капец, я его даже приподнять не могу. Жесть. Да что там за кабанище? Капец, вот он прет. Вот это он прет. Это кто там такой вообще? Эх. Всем добрейшего дня, друзья! За моей спиной Горьковское водохранилище, так называемое горе-море. Приехал сюда половить окунька, так скажем, открыть первый лед. Хотя уже у нас декабрь, можно сказать, середина, но здесь вот морозы только недавно пришли. Эта акватория замерзла, под снегом еще лед замерзал не очень хорошо. Но вот сейчас вроде бы более-менее нормально. На самом деле рыбалка моя уже закончилась, я уже снимаю вечером, потому что там снимать нереально было. Очень-очень сильный ветер, порывами, коридорами дул так, что шапку уносило. Так что сразу прошу прощения за ветер в кадре, но тут никак, здесь просто по-другому никак. Здесь ветра, даже когда везде штиль. Встал на место где-то часам, наверное, к 11, и вот там хоть более-менее что-то стало клевать, а до этого с утра, ну, мелочь какая-то полавливалась. Так что всем приятного просмотра. Надеюсь, вам понравится. Еще раз прошу прощения за ветер. Ну и смотрите, поехали. Первая поклевочка, ребята. Хороший. Хороший идет. Хороший. Вон какой окуняра. Это все мелочь была. Это все мелочь. Я не снимал. А тут чувствую, удар хороший. Включил камеру вот такой. Ну такой уже прям. Такого-то можно окунь половить. Отлично. Красноперый. Он какой. Чистенький. Смотрите, ни одной даже этой нет. Ни одной точки. Чистый окунь. Прям красивый. Смотрите какой. Класс. Рыбалка тут, конечно, такая. 5-10 лунок сделал. Нету. Или одного-двух поймал. Бери дальше. Благо первый лед. Нормально еще. Задом. И трещу, потому что жуть. Он там решил палатку, походу, поставить. Замерз совсем. Сейчас туда залезем. Ну, реально очень холодно. С таким ветром. Ребята, вы смотрите, что происходит. Капец, я его даже приподнять не могу. Жесть. Да что там за кабанище? Капец, вот он прет. Вот это он прет. Это кто там такой вообще? Эх. Твою ж мать. Это ни хера себе. Ни хрена себе, ребята. Это что такое вообще? Это горбач. Пер вообще у меня. Я думал, предыдущий крупный, а это вообще, смотрите, какой лось. Офигеть. Офигеть просто. Тут трофей еще. Тут особо палить-то нельзя, конечно. Сейчас прибегу сразу. Ладонь моя. Тут вообще даже без вариантов. 2 ладони. Ну это такой больше полкилограммчика, наверное. Ну где-то полкило. Вот это да. Надо его снимать и резко в рюкзак.
Поклевки снимать не получается, потому что они очень-очень редкие. Я включаю камеру, когда только уже чувствую, что кто-то есть хороший. И убираю ее, она садится, на улице мороз, ветер. Так что, ребята, хотя бы вот так вот. Ну, смотрите, да? Вот это я понимаю, акушары. Это я понимаю. Есть, но раз сейчас поменьше. Но все равно хорошенький такой. Он за самый краешек держался. Такой нормальный. Хороший окушок. В ладошку. Хочу поклевку заснять. Так, что-то сейчас я все камеры просто посажу. Все батарейки точнее. Поклевки, ну, редкие такие. Раз в 10-15 минут. Если вдруг получится найти какое-то местечко, где он прям будет дубасить, конечно, попробую я снять тогда. Но пока окунь с лунки примерно, но хороший зато попадается прям. Очень хороший. Еще вроде бы неплохой. Неплохой окушок. Ух ты. Ну да, такой нормальный. Ладошечку. Сейчас из палатки вылез. Решил по старым лункам пройти. Вот сразу же поклевочка. Крючки новые, спиваются, конечно. Прям хорошо. Все окуни чистенькие. Каких точек ничего нет. Красавчик. Ну, редко, конечно, когда бывает, что сразу несколько. Обычно все-таки вот одного поймаешь. Если и бывает поклевка, то минут через 10, там, через 5. Метет вообще. Я сейчас спиной стою, вот у меня уже всю спину там продуло. А если лицом повернешься, вообще сразу нос отваливается. Ну, окушок, в принципе, вот мы нашли точку. Окушок тут более-менее активный, так что имеет смысл. Палаточку даже поставили, чтобы можно было зайти чай попить. Ну, такой окунь единичный, то есть не вот его тут прям немного. Но хотя бы более-менее размер нормальный. А то фестивали ловить, опа, ну это какой-то маленький, ну хотя бы поклевочка была. Ну, да. Хотя бы поклевочку заснял. Пушистый. На снегу классно, конечно, выглядит окушки. Опа, еще сразу, ничего себе. Только успел опустить. Хотел варежки одеть. Блин. Сейчас я так чувствую, руки отморожу. И видео не смонтирую отмороженными руками. И, ребят, да. Секунду.
еще подбросик был. Может быть, стайка небольшая стоит. Луночка отдохнул чуть-чуть, может, окушок собрался. Хочется, конечно, покрупнее еще, вот как те вот хорошие поймать. Есть. Это уже ничего, такой побольше, товарищ. Это уже хороший. Да тихо ты, дай показаться. Да что ты такой? Так-то что, можно половить? Если тем более будут пролетать такие полукилограммовики, полукилограммовики, то можно и померзнуть. Что, еще что ли присел? Не пойму. Или показалось. Сошел, походу. Ну, что-то был вроде не очень большой. Замерзли уже, все сразу замерзает. Ой, как тут хорошо-то. Ой, ребята. Фух. Палаточка небольшая, легенькая. А то вообще как хорошо, никакого ветра, ничего нету. О. Так вот просто сесть сюда, зайти, немножко погреться, чайку попить. Руки уже не слушаются, катушки замерзли. Но окунь клюет. В принципе, весело. На мормышку сейчас, конечно, не порыбачишь. А вот на балансе нормально. Варежки одел. В принципе, стой. Лунок наделал, десяток. Варежки одел, и вот ходи. Ну, конечно, когда снимаешь там вот это все. Когда вытаскиваешь, я имею в виду, приходится рыбу снимать. И вот на камеру все равно варежки снимаешь, и то и дело руки прям замерзают. Ветрище, жуть, наверное, там. Сразу прошу прощения. Здесь вот хорошо, конечно. Вот что здесь. В палатке, что ли, мне ходить? От лунки до лунки. Так что сразу извиняйте. Ну, такая рыбалка. Это Горьковское море. Это огромное водохранилище. Здесь просто продуваемое всеми ветрами. И даже когда вроде бы там передают 1-2 метра в секунду, сюда приезжаешь, тут все время ветродуй, потому что такие площади огромные, коридоры прям, иногда вроде к берегу подойдешь потише, чуть отойдешь, на коридор попадешь и шпарит, будь здоров. Но сюда приезжаем именно в поисках вот такого хорошего окуня, крупного. Здесь реально есть шанс его поймать. Больше, конечно, по последнему льду весной, но вот сейчас тоже декабрь. Первый лед в этом году у нас не получился здесь, потому что стояла оттепель, лед здесь замерзает, с таким ветром, сами понимаете, худо. Потом вроде морозы дали, но и снег выпало, и под снегом лед замерзает не очень хорошо. Вот пришлось ждать, пока морозы кончатся. Вот сегодня в целом вроде бы нормально, но в некоторых местах буришь, а там всего там 3-4 сантиметра, хотя, казалось бы, в 5 метрах от тебя там сантиметров 15 уже. Вот что там такое на дне, непонятно. Ну, так, в принципе, уже уверенно, то есть лед хороший, он не трещит, ничего, он уже смерзся. Палатка шумит, наверное. Ну, сейчас вот чайку попью и дальше.
Сейчас лунок еще наделаю. Ну, здесь такая рыбалка. То есть лунок наделал, взял балансир, прошел по ним, что поймал, взял бур следом, еще наделал. В принципе, рыбалка такая поисковая. А с буром ходишь, и тепло вроде. Бурил, согрелся чуть-чуть. Поэтому я сразу много не делаю. Делаю лунки 3. Обхожу их, опять за бур. Еще вот так вот греешься. Вот такая вот рыбалка. Тени за Ротаном на лесное озеро, где тихо, спокойно. Тут совсем другое. Тут как, не знаю, он в Сибири. Еще и морозец придавил. Ладно, надеюсь, еще поймаем крупных. Таких вот под полкило. Потому что тянуть его, конечно, это одно удовольствие. Пошлите дальше. Световой день короток. Нельзя терять много времени. Опа. Ребята, еще что-то хорошее. Ого, ого. Заводил вот он. Полколонки прям. Вот он. Еще один хороший. Но тут помельче уже. Тут уже помельче. Балансир я поменял, потому что на тот перестал клевать. Пошел в другое местечко поближе к берегу. Потому что там нас спалили, походу. Ну, два товарища шли в нашу сторону. Вот. Пришлось отойти к берегу. И вот тут пару мелочи. Вот опять хороший. Вот. Сейчас хочу балансиром показать. Слева лучше, конечно. А этим Ротан проще. Хорошо зацепился. Не было у него шансов. Взял-то. Вот такой балансирчик. Расцветочка вот такая. Всегда работает хорошо по окуню. И вот такой кушарик. Сразу, видите, он подмерзает, холодно на улице. Сразу же покрыл все коркой льда. Какой еще один хороший окунь. Говорю тихо, потому что здесь очень сильно палит. Да, вот с такими окунями сюда стоило ехать. Ну, тоже где-то грамм 400-450, наверное. Тут у меня вот точка где-то была года 2 назад забита. Хочу до нее попробовать дойти. Жесть, конечно, тут листочек вот в таком вот просто просторе, вообще без вариантов найти окна. Какие-то должны быть ориентиры. Разборки или точки. Куда меня видят? Оказывается, да. Это вроде стрелка вроде сюда показывает. Только пришел на это место, сразу неплохой окушок. Присел. Где-то осень он здесь вот ходит. Я помню, тогда в камере несколько коряк было. Хороших таких больших, но в основном просто песок, ракушечник.
такие, друзья, тоже попадаются. Хорошенькие окуньки. И трещины, наверное, но все равно хорошенькие, да? Ребят, красавцы подкоряжные. Конечно, не вот гиганты, но все равно хорошие окуни. Хорошая коряжка здесь с окунями. Там чуть вот было, будем чуть поближе. Там один фестиваль, а тут вот хорошие попадаются. Че, не было? Нет. Опа. А у меня есть. Вон он. А маленький. Хорошо прям то, что около палатки. Точнее, даже за палаткой. Ветра поменьше. Сейчас уже будем собираться. Хотел показать улов. Вот два таких вот самых крупных. Вот такой вот, наверное, грамм 450, может даже полкило. Хороший такой упитанный окунь. Крупный. Вот тоже хороший. Ну а в основном вот, то есть такие попадались. Побольше ладошки. Хорошие окуньки. Вот они здесь. Ну тут не все, там часть в пакете еще лежит. Так, вот такая кучка. В голове вот с этим кабаном. Подкоряжным. Хороший окушок. Таких пяток бы и вообще мило дело. Вот такая получилась рыбалка. В общем-то неплохая. По окуне хорошие попадались окушки. Парочку вообще зачетных. Удары такие в руку классно. Единственное, что погода подвела. Сильный ветер. Но тем не менее клев был. В общем, считаю, что нормально отловились. Ловили мы не очень долго, потому что сейчас вот время часа 2, но уже очень сильно замерзло и надо уже идти домой. Потому что ехать отсюда еще часа, наверное, тоже 2 где-то. Ехали далеко от дома. Но зато не зря поймали хороших окуней. Надеюсь, еще приедем, сгоняем за щукой. Так что, друзья, всем спасибо за просмотр. И пока-пока. Лодки хорошо, но надо выбираться и двигать домой. Всем счастливо.